не, наоборот. Ты так прямо и выматываешь, и стоишь. Это просто у него мало. Да. Что такое 3 килограмма рыбы? Я вас умоляю. Я за одну рыбалку хорошую эту купаю. Сейчас уже ставриды да вот он ловит здесь, вот прям, недалеко. Что? Светка ближе, дальше, мы где-то а половине. Нет, ты только здесь не свети, потому что либо сейчас, если фонарь включим, ближайшие 20 метров рыба не будет в принципе. Не, не здесь у нас не так. Вода стеклянная, не надо фонаричить. Не играйте. Нет, только медуз. Трава, может быть, упала. Вот мини-лента. А сейчас я рыбу дотушу еще и снимают у меня там что-то есть я не знаю что там но что-то есть селедка вот селедку мне надо, надо с, с тавридом

Ой-ой-ой. Вот убей Ростик. И упал. на Богу, что это Ростичек же я в лупы, то в лупы. Да. Ладно, бросай потом. Для тебя можно, можно и дома поиграть, можно и на улице. Зачем получать кирпичом по голове лишний раз? Ну, психику давит, понимаешь, когда одно и то же дыр -дыр -дыр. Это ж пытка. Это одна из форм пыток. Я вроде нет, вроде нормально. Это одна из форм пыток капля капает, стоит, и все, у человека есть психика не выдержится. Надо иметь определенные навыки. Да, ее пока дотянешь. Да? Ну, клюе сразу. не упала а рыба є как так вот, музыка нравится что уже Собака поняла, что все, что она надо прикрывать лавку. Что... Такой хороший был балкон, его в Кефалью делали Нет, надо Ну то вся на вылете, мы же. сильные конечно это каркон они звери конечно страшные ну червяки вот эти напрягали там они типа, могли типа поглощать если Выбирали башню ставить все, О, он, тоже четыре -то. штучки Не бывает, я говорю, понимаешь, вот тут вопрос не твой. Я лучше дома посижу, ничего не буду делать. Мне что же предлагали? Вон 200 минут массажей. Да, какие не проблемы. Уважение должно быть самому себе. Это Да.